Друзья, всем привет! Сегодня поговорим вот о чем. Скандальное решение Конституционного суда. Порошенко побледнел, причастен. Зеленский открыл глаза всей стране. Позорный скандал всколыхнул Украину. Гнать с должности немедленно. Порошенко засекли просто в центре столицы. Ждут ареста гетьмана. А также Конституционный суд трясет. Судья попался на горячем. Друзья, обязательно поделитесь роликом и подпишитесь на канал, а мы начинаем. Главу Конституционного суда вызывают на допрос, а его коллег хочет разогнать Зеленский. Реестр деклараций вновь заработал. Как сообщает пресс-служба ГБР, следователи ведомства хотят проверить главу КСУ Александра Тупицкого на причастность к преступной группировке, которая обогащалась за счет незаконных решений хозяйственных судов. Допрос запланирован на 2 ноября. Тем временем Владимир Зеленский внес в Раду законопроект, которым прекращаются полномочия действующего состава КСУ, а решение суда от 27 октября является ничтожным. Тогда была призвана неконституционная уголовная ответственность за указание неверной информации в электронных декларациях. Работа НАПК уже заблокирована. Президент Зеленский заявил на заседании СНБО, что система электронного декларирования будет работать, несмотря на решение Конституционного суда. Ми повинні терміново відреагувати на ту ситуацію, яка склалася після ухвалення рішення Конституційного суду за поданням групи народних депутатів щодо окремих положень закону про запобігання корупції за статтею 366/1 Кримінального кодексу України. Справа не тільки в цьому рішенні, а загалом цілеспрямованих діях певних осіб на підрив суспільного договору в Україні та на створення реальної загрози національної безпеки та оборони нашої держави. Из-за этого скандального решения протестующие закидали Конституционный суд презервативами, фаерами и дымовыми шашками. Также активисты судьям принесли билет и чемоданы для переезда в Ростов к Януковичу. Данилов провел параллель с событиями 10-14 годов, когда происходила активизация российских агентов влияния, сворачивался европейский вектор развития, а Конституционный суд Януковича своим решением дал возможность узурпировать власть. Зеленский прогнозирует, что в такой ситуации Украина может лишиться денег, наработанных проектов, а также поддержки Всемирного банка и получит большую дыру в бюджете. Кстати, у президента считают, что последние решения КСУ были инспирированы альянсом Коломойского и Порошенко, потому что большинство судей КСУ был назначен во времена Порошенко и до сих пор по версии «Слуг народа» им контролируется. Интерес Порошенко в том, чтобы обвинить в том, что происходит, Зеленского и навлечь на него гнев Запада, после чего попробовать его сместить через организацию массовых акций протеста. Слуги народа считают, что КСУ идет по беспределу, исходя из коррупционных интересов, а также политических интересов Порошенко, а потому ситуация чрезвычайная и требует чрезвычайных мер, в том числе и через принятие законопроекта об отставке всех членов КСУ. Также они говорят, что с западных посольств уже донесена позиция президента и его команды на решение КСУ, и там, как утверждают депутаты, понимают, что Зеленский к ним не причастен, и это игра Коломойского и Порошенко. На вопрос, хватит ли голосов на законопроект о перезагрузке Конституционного суда, источники издания ответили кратко: работа идет. Глава Украинского центра противодействия коррупции Виталий Шабунин отметил, что за скандальным решением КСУ последуют вполне реальные проблемы на международной арене. Кроме этого, активист назвал фамилии людей, которые, по его мнению, являются главными врагами действующего президента. Айтакум Владимира Путина Виктор Медведчук и известный олигарх Игорь Коломойский. По мнению Шабунина, главная цель КСУ – зацементировать президента Украины как второстепенную пешку. По словам активиста, Зеленский, похоже, уже понял, что Конституционный суд и ОАСК плюют в лицо всей стране, а особенно ему лично. Друзья, а как считаете вы, поможет ли Украине полная перезагрузка Конституционного суда? Поделитесь мнением в комментариях.
Народный депутат Петр Порошенко не считается с правилами дорожного движения. Его кортеж лихо гоняет по столице и существенно превышает скоростной режим. Мерседесы с лидером европейской солидарности и его охраной за 15 минут заработали 3 штрафа, причем попались они на серьезных нарушениях. Тачки экс-президента летели со скоростью 130 км в час на участке дороги, где сейчас разрешено 80. Напомним, что недавно Петр Алексеевич радовался провалу «Слуг» на местных выборах и радовался результатам своей партии. На эту тему телеграм-каналы жестко иронизируют. Смотрим, Петр Алексеевич доволен, что выиграл несколько облсоветов и т.д. Так, чтобы испортить старику настроение, напомните ему, что несмотря на бездействие власти и правоохранительных органов, более 75% украинцев одобряют и ждут его арест. Это без учета Крыма и Донбасса. Друзья, но вернемся все к тем же судьям. Председатель КС Александр Тупицкий в 2018 году стал владельцем земельного участка в Крыму, но не отразил информацию об этом в своей декларации об имуществе и доходах. При этом под председательством Тупицкого судьи КСУ 27 октября проголосовали за признание неконституционным статьи об уголовной ответственности за декларирование недостоверной информации и отменили ее. Александр Тупицкий еще до аннексии Крыма России в 2014 году владел имением там, но в 2018 он расширил свои владения, оформив еще один участок возле дома в свою собственность. Также муж одной из судей Конституционного суда в июле этого года купил трехкомнатную квартиру в довольно престижном жилом комплексе Новопечерские Липки. Журналистам удалось выяснить, что площадь этого помещения 124 квадратных метра, а цена может достигать 14 миллионов гривен. Если же верить последней электронной декларации Завгородней, ее зарплата в прошлом составила более 4 миллионов гривен. Еще почти 3 миллиона гривен Завгородней якобы подарила ее 80-летняя мать. Друзья, кстати, решение КС по антикоррупционному законодательству обеспокоило Европейский Союз, и теперь появилась реальная угроза приостановления безвизового режима с ЕС, а также это может повлиять на сотрудничество с Международным валютным фондом. По мнению европейцев, Украина отходит от антикоррупционного критерия, был введен безвизовый режим. Возвращаясь к теме протеста в КС, вдруг из маминой из спальни появился бывший секретарь СНБО Александр Данилюк, причем под зданием КС, где проходил митинг. Я впервые поддерживаю такое радикальное решение, как распуск Конституционного суда, сказал Данилюк. Как это согласовывается с законом и конституцией, он, понятное дело, не уточнил. Интересно, означает ли его внезапное появление возвращение в игру после длительного затишья? Пока вопрос открытый, потому что, как ранее он говорил, политикой вовсе не занимается. Да и вообще, как мы уже говорили, под Конституционным судом уже произошел целый ряд камбэков. Друзья, а сегодня на этом все. Не забудьте подписаться на канал и написать свое мнение в комментариях. Ведь только в дискуссии мы с вами придем к істині. До скорого! Ну, по-перше, з 2014 року я займався впровадженням антикорупційної інфраструктури в Україні. І НАБУ, і НАЗК, і електронні декларації, і антикорупційний суд. Тобто безпосередньо це попрацював з тими людьми. Багато з цих людей зараз, моїх колег, знаходяться тут. Тому для мене це частина 4 років, те, що я робив особисто. Так? І я розумію наслідки того, що зараз відбувається. Тобто це не питання тільки скасування незаконного збагачення. Це, в принципі, демонтується повністю вся антикорупційна інфраструктура. І це означає, що будь-які сподівання на те, що зараз будуть притягнуті до відповідальності всі корупціонери, вони просто зводяться до нуля.